Твикс. Она так разозлилась, что решила съесть обертку. А нет, она решила выкинуть ее в Алекса. Не обижайся, у тебя же столько много шоколадок. У Джули появилась одна идея. Как разделить шоколадку на несколько вкусных частей? Пила-резалка Твикса! Получай, Твикс! Вот так тебе! Главное быть осторожной, не попасть себе в глаз. Для этого есть специальные очки. Ребята, не бойтесь. Все, Джули закончила, пила больше не нужна. Пришло время съесть самый вкусный Твикс в жизни.